Автомобиль ВАЗ. Короче, 99-ка не заводится. Не работает бензонасос. Слушаем. Блок управления Bosch M154R83. Хочу принудительно включить реле бензонасоса. Есть щелчок. Выключено. Насос при этом не работает. Надо лезть назад. Крышка надета. Бело-черный провод и серый отвечают за питание бензонасоса. Так, бело-черный, серый. Два центральных в разъеме. Сейчас я принудительно включу бензонасос через компьютер. И буду искать здесь плюс и минус. Плюса нет. Минуса тоже. Нет контакта, что ли? Минус есть на бело-черном. Плюс отсутствует. Контролька должна красным гореть. Может быть, здесь теряется где-то. Так. Два нижних. Минус. Плюса нет. Ясно. Тут проблемы не вижу. Плюсовая отвертка. За этой панелью скрывается реле. Блочок реле, в котором есть реле бензонасоса. Так, вот они. Три релюхи, какая-то из них на насос. Пока откручивал релешки, тронул какой-то провод. Насос стал включаться. Может, мозги? Да не, управление шло. В таком случае я сейчас определю, какое реле отвечает за бензонасос. Вот, нижняя. Судя по всему, тут остатки от сигнализации. Если достать вот это вот реле, заводское, насос перестает включаться. В общем, реле это постоянно замкнутое. При подаче управляющего питания происходит размыкание реле. И я считаю, что из-за этого бензонасос не работал. Будет установлена вот такая перемычка, по ней идет плюс, поэтому я ее сейчас заизолирую и буду кататься, проверять, появится ли эта неисправность вновь. Еще раз проверяю работу бензонасоса после сборки. Работает. Завелась. Теперь можно на разборку своим ходом ехать.